всего, я хочу поблагодарить вас, то, что вы пришли сегодня на это священное место. Вы знаете, я сегодня ехала через весь город на троллейбусе. Люди помнят, что сегодня такой праздник. Поздравляю друг друга. А я шла, шла еще с красной удочкой. И говорят, вот, наверное, это точно будет какое-то мероприятие коммунистов. Поэтому люди помнят, что бы ни делала власть, чтобы изъять из памяти народа Великий подвиг советского воина-освободителя этому никогда не быть. Люди помнят, дети наши знают, внуки и правнуки, потому что это действительно история нашей страны. И чтобы не переименовывали улицы, не переименовывали города, все равно молодежь, та, которая понимает, что происходит сейчас в стране, они изучают историю и они поддерживают нас. К сожалению, сегодня, конечно, не пришла та молодежь, которая с нами до, до сегодняшнего дня. Они работают. Сегодня рабочий день. Но комсомол, левые силы, которые поддерживают нас, просили передать тоже их поздравления. Дорогие ветераны! Дорогие участники нашего собрания, еще раз вас с праздником. И благодарю, то что вы не побоялись. Были звонки мне о том, что это якобы нет, а мы так и пришли. И поклонимся праху этому воину-освободителю, который освободил и Винницу, освободил Украину, всю Европу от фашистской нечисти. С праздником вас еще раз, дорогие друзья. Ура!